Вот, значит, Роман у нас уже поучаствовал значит, в наших рейдах, поучаствовал в наших движениях. Хотелось бы, чтобы все как-то принимали участие, все по возможности. В принципе, люди как бы все мне знакомые практически. Вот, знаю, вот Николай Иванович у нас такой человек, активист тоже, занимается Балка уже очень много лет смотрит за речкой, где надо бороться с сетями, с браконьерами. Вот. Значит, Соболь, Николай Иванович. Особые аплодисменты прошу. Вот. Как бы теперь вы и в нашем коллективе. Николай Иванович еще является членом громадской рады при управлении Державной охраной Чернобыльской области. Мы как бы на этом поприще трудимся уже не один год. Вот. Так, Шевчук Игорь Иванович. Шевчук Игорь Иванович у нас, у нас где-то у нас где-то тут буревій прошел. У нас электрик восстанавливает линии электропередачи. Где-то сейчас заняты. Это уважительная причина. Савчук Микола Федорович. Уздравляю. Вот. Ну уже за одного брата його да? нету. Савчук Юрий Дмитрович, да, он командировки. Да. Вот. Дальше. Викуряк Петро Степанович. Вот. вот, значит, хотелось бы тоже, чтобы Петро с нами где-то участвовал в наших движениях. Есть движения, есть задумки хорошие. Да, у нас есть не только Днестровская вода, конечно, у нас есть еще и пруд, есть куча других объектов, где нам тоже надо где-то смотреть, прикладывать свои, так скажем, руки и наводить Думаю, да. что я понял, что Петро на, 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 на пруду часто бывает, рыбачит. И не только на быстрее. Тоже на Днестре. хорошо. А электриков там не мерем. Как бы ну, вот стрелял. по поводу этого хочется все-таки ну, довести, чтобы надо была криминальная ответственность, уголовная ответственность за этой и конфискацией, и имущества и реальные сроки, чтобы были за это наказание. Будем к этому стремиться. Котов Алексей Владимирович. Поздравляем вас. нету. Формут Микола Дмитрович. Микола Дмитрович сегодня тоже не пришел. Это у нас, скажем так, IT-специалист. Он нас со своей стороны помогает нам развивать наш сайт потихоньку. друг человек. Да, да, да. Ну, сайт должен быть, поэтому нас с Александр Васильевич. Вот Александр Васильевич нас, скорее всего, где-то сейчас на полигоне. Он у нас в военной теме. Если не пришел, значит имеет уважительную причину. Касьян Александр Юрьевич. А что с Сашей? Что с Сашей? Саша не... Саша не Саша. Чего-то он должен был бы быть. Не пришел. Немцев Владимир Сергеевич. Владимир Сергеевич с нами тоже уже поучаствовал в рейде. Нормально. Я думаю, ему понравилось бороться с браконьерами в рестовой период. Так что будем продолжать эти традиции. Шмальцы Илья Петрович. Харьшова. Похивка Александр Евгенович. Что-то Саша трубку не берет, должен был бы сегодня быть, но не плюс. Панов, панов Анатолий Вячеславович. Поздравляю. Вот. Анатолий у нас как бы лицо новое в громаде, но думаю, что будет Посвящать наши сборы, загальные сборы, говорить, чтобы был в курсе событий. То есть, а в интернете как-то группы там наши видел да, да. а ну, сколько сборов на год Раз, ну, у нас все скажем так в зависимости да, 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 от, от потребностей то есть если есть какая-то ситуация такая мы собираемся обсуждаем и решаем этот вопрос ну. все от ситуации зависит ну, то есть хотя бы заранее мы там за неделю обычно вывешиваем объявление что такого-то числа будут сборы, там об обзванием допустим так вот очень хотелось бы чтобы скажем так были какие-то звеньевые, которые ну что все-таки уже нас за сто человек перевалило и хотелось бы, чтобы одному человеку позвонил там среди своих десяти человек взводные Так, Осадчий Роман Борисович где Роман Борисович, давай мне я ему отдам, потому что он 24 сентября Повручаем Тебе, значит, твой друг, твой протеже Поздравляем so。тебя, с Андрей у нас уже давно в давно. Вот, а теперь с Спасибо. Так, еще у нас Саша нема, Валера нема, Игоря нема. Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь. Восемь человек. Ну хорошо то, что есть те пришли, кто хотел, кто смог, те пришли. Это уже не может не радовать. Вот, как бы, ну, на этом мы часть вручения ставим закрытой можем поговорить о каких-то наших дальнейших делах, движениях что у нас планируется да, в дальнейшем Есть одно Я как выехать 9 числа туда, куда мы собираемся? Значит, насколько знаю да, я, пока я... Пока давай, я давай, едет э, Степа Стас едет что-то сам он говорил, да? Или с кем-то воскресенье будет проводиться фестиваль посвященный Днестра там фестиваль будет такой нормально там будет выступ, выступление а, а, там будет очень много детские конкурсы то есть э, будет конкурс на лучшую юшку то есть кто желает может поехать конечно на своей машине или вот и ходит автобус я видел объявление будет автобус, от Хатина, от Хатина, там написано автобус Черновинска в Пекин будет идти именно туда непосредственно на этот в Горишке там написано это место называется я не знаю как написано там вроде Скотина написано что идет а, автобус Скотина, скотина. прямо кто туда кто на желает, место кто желает может поучаствовать с 9 часов там будет в, в течение всего дня объявление, посвященное Дню Министра что будет проводиться потому что и в Новоднестровске там очень грандиозный, вообще будет большущий праздник. Там Просто до Однестровска далеко добираться, группы, ближе добраться Краевский, до хотина. Там будет такой концерт большой что, на пляже. 100, 100. Это будет все воскресенье. 100. Да, в этом воскресенье.